Привет всем! Катаюсь в полях сегодня. Спуски, подъемы. Вот. Но все мои компаньерос, в общем, амигос, велосипедисты, все в фитнес-центрах или дома крутят педали, потому что для них это холодно. Холодно, это 6 градусов. Ну, как бы я мерзлячка. Ну, лучше, как я одета. Вот у меня майот, под низом майот это софтшелл сверху, под низом майот. Вот это я на всякий случай одела, но не нужно. Шапку, ну и даже на ноги не одевала утеплители никакие, хоть и носки у меня шерстяные. Но правильно оденься и катайся на улице. На улице намного приятнее. Ну, товарищи мои все разбежались. Я хотела сделать несколько таких хороших спусков, подъемов, но что-то одна. Ну, то есть никого нету, а можно там, ну, мало ли, велик все-таки. Но что-то это самое, желательно такие тренировочные штуки делать не одной в поле, когда с кем-то я выезжаю. Но вот я не знаю, сейчас, наверное, потому что дождик так серьезно находит. Вот, побуду здесь и, наверное, развернусь, поеду. Тем более, не взяла я с собой даже GoPro свою, не повесила на велик. То есть, что, попонтоваться нечем. Хорошими спусками, подъемами. Вот разве что могу потренировать, как мой телефончик выдерживает максимальное приближение. Так. Бола дель Мунда вообще не видно сейчас. Там вот все в облаках. Ну вот домик лесника я уже показала. Ну там, который на... Вот там все у нас в облаках. Все в облаках. Наверное, снег будет в горах. Надо срочно туда ехать. Что? Слышен топор дровосека. Там, может, за ветром ничего не слышно. Быстрее всего чистят Эль-Пардо. Так, ну и погодка такая, что облака очень низко. Пообещали дождь. Вернее, он уже должен идти. Но я вот не могу упустить такую возможность, как покататься на велосипеде, потому что дома на велотренажере мне не нравится. А тут вот такие всякие интересные спуски, подъемы. Вот. Ой, раздолбали. Ну ладно, можно. Вот и такие поля. И я тут одна в поле. В чем секрет, ребята? Секрет в том, что в любую погоду просто одевайтесь много слоев одежды и выезжайте на свежий воздух. Нет плохой погоды, есть просто плохо подобранная одежда. Все, всем пока.